ходить. Служебный пес не только верный товарищ и друг, но и надежный напарник, профессионал своего дела. В день открытых дверей в управлении МВД России по городу Керчи школьникам показали четвероногих спецов, которые без труда могут обнаружить опасность и указать на нее. Условный контрабандист выявлен, но очень редко преступники ждут, когда их разоблачат. Двухлетняя овчарка Кайман знает, как среагировать в неожиданных обстоятельствах и в случае угрозы человеческой жизни. Им просто тоже А вот этот пес уже пенсионер. Викинг 10 лет отдал службе на космодроме Байконур. Чтобы понять, чего от него хотят, Викингу не надо слов, достаточно жеста. А еще пес умеет по-своему, по-собачьи отдавать напарнику честь. Благодарю за суп. Молодец. Четвероногие полицейские вызвали у керченских школьников восторг. Подростки охотно фотографировались со служивыми. Но на этом программа Дня открытых дверей себя не исчерпала. Керчанам показали служебное оружие правоохранителей, оборудование и амуницию. Учебный пистолет, естественно. Но у каждого сотрудника есть лично свой боевой. То есть каждый сотрудник при поступлении к нам на службу уже по окончанию вуза закрепляет в обязательном порядке за собой пистолет. Это будет ваше личное оружие, кроме вас его никто не получает. Калибр 9 мм. При несении службы обязательно каждый вооружается. Керченские полицейские надеются, что юных зрителей увиденное впечатлило, и однажды кто-то из них выберет для себя судьбу человека в форме. Екатерина Рябова, Сергей Маренко, специально для Керчнет ТВ.